понимаете? Меня забыли! О, надо же, совсем нового кота выбросили. Ну, пожалуйста, вы не понимаете, я заблудился. А это не наши проблемы. Котам вход воспрещен. Оу! Передай отвертку. Как новенький. Это кто тут у нас? Как же мы тебя назовем? А, придумал? Громом. Теперь это твоя семья. Щекотно. Абракадабра! А вот и новый член нашей труппы. Он лучше, чем старый кролик. Не рассчитывай со своими мурмяу тут втереться в доверие. Дядя Лоренс, нам надо поговорить про дом. Клянусь ушами, он решил обдурить старика. И нам ничего хорошего не светит. Дэниел хочет продать дом за спиной у Лоренса. А нас на улицу. Мама мия, мы не допустить. У меня есть идея. Пусть только сунутся! Кия! Кунг-фу-мышка! Прыгай! Ну вот. Ну все, завтра я сажусь на морковную диету.